Всем привет! А сегодня мы будем слушать... Кого мы будем слушать? Шедеврейза. Трек называется «Холод». Ну, печалька, друзья мои, у нас скоро сентябрь. И у вас скоро сентябрь. Значит, будет плохая погода. И будет все хуже, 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 холоднее, и снова зима. Не хочу слушать песенку про холод. Хочу слушать песенку про лето. Друзья мои, напоминаю вам о том, что мы есть в телеграм-канале. Приходите, подписывайтесь, участвуйте в голосовании. Мы есть на Литрес. Там выложены две моих книги, которые я написала. Заходите, скачивайте, читайте, делитесь с друзьями. Мы есть, у Максима есть свой игровой канал, где он также приглашает всех желающих. Ну и, соответственно, напоминаю вам о том, что мы собираем донаты на камеру, потому что наша совсем плохая. Итак, холод. Потерялась мир, забыл себя, это нового мыть. Глаза, как у ребенка, и я забываю голос. Но как с февральским утром я весь покрытый холодом. Мой разум помутнел, и я вновь теряю голову. И посмотри в мои глаза, сколько видишь боли в них со мной. Небеса, ты зарубил меня, и вновь пони. Я рад был умереть, запомнить твой чудесный лик. И если я умру еще раз, я умру за нас двоих. И если ты растаешь, я зажгу снова пожар. Случайно потеряешь, обойду весь земной шар. Внезапно, если будет больно, я приму любой удар. Всегда держать тебя за руку, выживу в любой кошмар. С тобой снова живой, и в груди горят огни. И звезды нам напомнят, почему мы не одни. Мы как бушующее море, в нем с тобой мы корабли. И даже в самой худшей ссоре, умоляю, не уйди. Не уходи, прошу, останься, подари немного времени. Весь год идет так холодно, но я согрею, верь. Меня прости за все, что сказано, и правда без сомнения. Свети все так же ярко, мое солнце, я люблю тебя. Раскаты грома, далеки едва слышны. Но даже если дождя не будет, осталось. Коль ты видишь остаться. Потерял весь мир, забыл себя, это новый мыть. Глаза, как у ребенка, и я забываю голос. Но как с февральским утром, я весь покрытый холодом. Мой разум помутнел, и я вновь теряю голову. И посмотри в мои глаза, сколько видишь боли в них со мной. Небеса, ты зарубил меня, и вновь пони. Я рад был умереть, запомнить твой чудесный лик. И если я умру еще раз, я умру за нас двоих. Не уходи, прошу, останься, подари немного времени. Весь год идет так холодно, но я согрею, верь. Меня прости за все, что сказано, и правда без сомнения. Свети все так же ярко, мое солнце, я люблю тебя. Друзья мои, вот это опять, вот я всегда уже говорила, кстати, совсем недавно, если вы смотрите, по поводу того, что вот каждый высказывает свою точку зрения про свою любовь и рассказывает ее своим языком, своими словами, своей музыкой, своими эмоциями, своим отношением. Вот. И вот Шедеврейз сделал так. Что я хочу сказать? В принципе, все было красиво и замечательно, как всегда. То есть я за песенки про любовь, про приличные. То есть вот заметили, как вы стали вырастать, ребятки? Когда-то мы с вами слушали песенки, и тема основная была «Все бабы там, суки, деньги и все такое». И вы как бы потребительски относились к этому. И писали мне в комментариях, что все женщины такие, вообще нам никто и ничего не надо. Вот. Сейчас вы стали расти, имеется в виду те, кого мы слушали. И песенки стали серьезнее, потому что появилась любовь настоящая, а не просто потребительское отношение к женщине. И это хорошо, это здорово, друзья мои. Ну ладно, давайте оценим песенку Шедеврейза. Значит, что мы с вами можем оценить? Значит, если по музыке, мне кажется, все-таки по музыке было немножко однотипно. Ну, вроде было так драйвово, но немножко, мне кажется, однотипно, изюма было очень мало. Поэтому по музыке я бы поставила 8 баллов. И это мешало атмосфере, понимаете? Поэтому атмосфера тоже 8 баллов.
Вот, а по словам все было, кстати, замечательно. По словам я бы 10 баллов поставила по смыслу, по складу, по постановке. Вот, и получилось 26 баллов. Мы делим на 3, получается 8,7 баллов. Ну, хорошая песенка про свои личные отношения к девушке, да? Друзья мои, творите про любовь, потому что в нашем мире слишком много зла. Творите любовь, и пускай она распространяется среди нас. Всем пока!